26-й годовщине разгрома немецко-фашистских войск в Заполярье посвящается. Николай Мальцев, Алла Курти в день освобождения. Мы снова едем на границу, чтоб ощутить борьбы накал, чтоб отдать души частицу тем людям, кто здесь воевал, кто здесь врагов встречал как надо, не испугался, не сбежал, встал, на пути у них преграды, отчизну нашу отстоял. Спасибо всем, живым и павшим, за вашу стойкость в трудный час, а жизнь безвременно отдавшим хороним в землю мы сейчас. Хороним в братскую могилу, чтоб никогда не забывать, как край родной, красивый, милый, всегда должны мы защищать. Гремит салют, оркестр играет, боль в сердце давит иногда. Как жаль, что мама не узнает, где сын остался навсегда. В минуты затишья на привале в землянках солдатское сердце согревала хорошая песня. Песня вдохновляла, звала на подвиг во имя Родины. Песня на войне многим помогала выжить. Она звучит, не умирая от деда, перейдя к юнцам. Простая песня фронтовая, вам согревавшая сердца. Весь народ от мала до велика поднялся на защиту своей Родины. По всей стране передавалось из уст в уста призыв «Родина, мать зовет». Путь к победе был долгим и трудным. Каждый день войны – это кровь и смерть, боль и горечь утрат. Стихотворение Самуила Маршака «Мальчик из села Поповки». На экране Семенович София. Среди сугробов и воронок, среди разрушенных дотла, стоит зажмуривший ребенок, последний гражданин села, испуганный котенок белый, обломки печки и трубы. Это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит безголовый Петя и плачет, как старик без слез. 3 года прожил он на свете, а что узнал и перенес,
Избу его спалили, угнали маму со двора. И наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь пролитую попов и ребенка на снегу. Как тяжелы были минуты, когда родные и близкие провожали на фронт своих любимых. Что принесет война? Вернется ли дорогой человек живым и здоровым? Когда никто не мог ответить на эти вопросы, но все-таки в сердце не гас огонек. Литературная композиция «Великой Победе» посвящается в исполнении учащихся школы города Мурманска. Счастливые лица, вальс, политрук приглашает невесту, новенький кубик блестит на петлице, а за окном красота новолуния, шепчутся с Богом плакучие ивы. Год 41-й, начало июня, все еще живы.
Москва! Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена! Германия полностью разгромлена! Забывай кровавые закаты, когда в руинах был родимый край. И как на землю падали солдаты, убитые, живой не забывай. Отрывок из поэмы Егора Исаева «Суд памяти». Татьяна Щербинина, поселок Алакуртия. В руках автомат, потому что солдат, блестят ордена. Потому что война... Пойте, павши молчат? Конечно, вы скажете неверно. Они кричат, пока еще стучат, сердца и оседают нервы. Они кричат не где-нибудь от нас, кричат за нас, особенно ночами. А когда стоит бессонница в глаз и прошлое толпится за плечами, они кричат, когда, покой, когда... Приходит в город ветер полевые, и со звездою говорит звезда, и памятники дышат, как живые.
Наше Отечество – наша Родина, Матушка Россия. Отечеством мы зовем Россию, потому что в ней испокон веков жили наши отцы и деды. Родиной мы зовем ее потому, что в ней мы родились, в ней говорят родным нам языком, и все они для нас родное. Песня «Родина» исполняют Александрова Майя и Максимова Екатерина. Поклониться и сказать добрые слова благодарности и восхищения подвигам солдата Великой Отечественной войны. Вечная слава им, кто умирал только лицом к врагу, особенно девочкам, зенитчицам. Стихотворение Роберта Рождественского «Баллада о зенитчицах». Читает Малютин Александр, город Апатиты. Как разглядеть за днями след нечеткий, хочу приблизить к сердцу этот след. На батареях были сплошь девчонки, а старше было 18 лет. Лихая чёлка над прищуром хитро, бравурное презрение к войне. В то утро танки вышли прямо к Химкам, те самые с крестами на броне.
И старшая, действительно старея, как от кошмара заслонясь рукой, скомандовала тонко: «Батарея! Ой, мамочки, ой, родная, огонь!» И зал, и тут они заголосили, девчоночки запричитали всласть, как будто бы вся бабья боль России девчонка хоть и вдруг отозвалась. Кружилось небо снежное рябое, был ветер обжигающий горяч, былинный плач висел над полем боя, он был слышнее разрывов этот плач. Ему протяжному земля внимала, остановясь на смертном рубеже. О, мамочки, ой, страшно мне, о, мама, и снова батарея. И уж пред ней, посреди земного шара, левее безымянного бугра, горели неправдоподобно жарко 4 черных танковых костра. Раскатывалось всеха над полями, бой медленную кровью истекал. Зенитчики закричали и стреляли, размазывая слезы по щекам. И падали, и поднимались снова, впервые защищая наяву и честь свою в буквальном смысле слова, и родину, и маму, и Москву. Весенние пружинищие ветки, торжественность венчального стола, неслышанная ты моя навеки, несказанная я тебя ждала. И губы мужа, и его ладони, смешное бормотание во сне, и то, чтоб закричать в родильном доме: «О, мамочка, о, мама, страшно мне!» И ласточку, и дождик над Арбатом, и ощущение полной тишины. Пришло к ним это после, в 45-м, конечно, к тем, кто сам пришел с войны. Кудрявый, без ной, раз кудрявый.
Юрий Воронов в школе. Девчонка руки протянула и головой на край стола. Сначала думали, уснула, оказалось, умерла. Ее из школы на носилках домой ребята понесли. В ресницах у подруг слезинки то исчезали, то росли. Никто не обронил ни слова, лишь хрипло сквозь метельный сон учитель выдавил, что снова занятие после похорон. Сотый день. Вместо супа бурда из столярного клея, вместо чая заварка сосновой хвои. Это все ничего, только руки не имеют, только ноги становятся вдруг не твои, только сердце внезапно сожмется, как ежик, и глухие удары падут не в попад. Сердце, стучи, если даже не сможешь, ведь на наших сердцах Ленинград. Стучи, несмотря на усталость, слышишь, город клянется, что враг не пройдет. Сотый день догорал, как потом оказалось, впереди оставалось еще 800. Мы за то, чтобы в мире дети не играли бы в войну, чтобы утром на рассвете слышать мира тишину. Мы за то, чтобы вся планета зеленела, словно сад, чтобы нес спокойную службу мирной родины солдат. Творческий коллектив «Веселые ритмы» города Мурманск. Инструментальная музыка «Эх, яблочко». «Я вернусь, жди меня» – этими словами часто завершались послания к родным. В этих словах были надежды и заклинания, и вера в победу, жизнь над смертью. Стихотворение Константина Симонова «Жди меня, и я вернусь». На экране Малютин Александр, город Апатита. «Жди меня, и я вернусь, только очень жди, жди, когда наводят грусть,
желтые дожди, жди, когда снега метут, жди, когда жара, жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет, жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь, не желая добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино напомин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Вот и подходит к концу такой необычный, но светлый и добрый фестиваль. Благодарим всех участников, всех гостей за ваши частички добра и теплоты. Мы хотим вам пожелать, чтобы вы не падали духом, ставили перед собой цели и непременно их добивались, и верили в хорошее, несмотря ни на что. Желаем вам здоровья, жизненной энергии. Пусть вас окружают близкие, понимающие люди. Удачи всем вам и помощи со стороны окружающих вас людей. До новых встреч! Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо, спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Сколько будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный.